это там где на лесном массиве. Да, да, живу там практически с рождения. Вот, машина наша стоит на стоянке от кооператива Днепр, который сегодня, которая здесь пытается отвоевать свои права на то место, где находится этот кооператив, который будет незаконно согнать с этого места. Но а она жители решит и совет, и в бурстрой. Хотят лишить нас, жителей ну, массива, а улица, кто руководитель Киев-Гурстрожки да. Киев. совета мы знаем? Да. Галя Герегова, на Закиевля. Да, Киев Горустроя, начиная с 2012 года, возглавляет Ники Кушнир, Игорь Николаевич. В общем-то, вообще-то он является парадокс такой, что организация, которая в Киеве ведет якобы там коммунальную застройку, да, возглавляет ее сейчас человек, который является депутатом городского совета города Кременчуга. Очень и интересно. Киев для него это просто место работы. И на ну, одну тем... букву начинается и К, и там Кременчуг, да. и тут Киев. Да, и вот два депутата, а второй депутат Киев э, Кременчугского городского совета, Шевчук Шевчуков. Да. Он является заместителем лишний раз. То есть это для них бизнес-проект. Абсолютно. Это а Для вас его... какая-то радость. Для нас это никакой радости. Вам квартиры в этом доме дадут? Нет, Нет, даже если бы давали, мы бы отказались, потому что эти дома строятся близко к нашему дому. Наши дома старые, они просто не выдержат То видят, они на вашей нагрузки. придомовой территории строятся? Да, значит, мало того... А вас об этом спросили? Сейчас, давайте, значит, мало того, часть выделенного участка машины, которые просто потом идут во дворы. А часть, это бывшая спортивная площадка, которая находится возле домов. С детства всегда дети пользовались, ей имели возможность развиваться. Почему она бывшая, почему не площадка? Ее нет, ее дали Киевгорстрой, просто под застрой. Мало того, буквально там... То есть спорт уже не нужен? Нет, нет. И здоровье людей? Буквально в десяти метрах находится детский садик. Вот хотят над головой детей делать стройку. Да, да. А вот это что за дядька? Рядом который... с другой стороны. Вот это вот что это за дядька? Вот это что да, значит рядом находится водонасосная станция Северный водопарк. Это как раз участок, который является второй полосой, да, санитарной зоны. А, вот, вот, мы здесь такая у нас как бы, картина о том, что, что может случиться. И что, и что в суде вы будете защищать? Значит, сегодня суд это защищается. Сейчас седанет Апелляционный суд по иску автостоянки кооператива Днепр против незаконной незаконного отведения этого, этой земли, этого участка под застройку. Так это суд первой инстанции или второй? Это уже апелляционный суд и третье заседание. То есть, а суд первой инстанции что постановил? Ну, к сожалению, мне в пользу кооператива Сколько, сколько, сколько? лет. До 6 года. То есть вы уже 6 лет судите? Да. И вам это дело нравится? Нет. Нам это очень не нравится. И любите украинские суды. Мы потому что да, начинается все, удачи. Вот ребята, вот ребята со свободы. Кто тут, самый... Может рассказать, что свобода делает здесь? Свобода, свобода